На сегодняшний день остается нераскрытыми 5 фактов подозрения. Уже раскрыто в прошлом году 9 и совершенных 9 террористических актов, и в этом году 7. Предъявлено про підозру 31 человеку в прошлом году и 23 человека объявлено в розыск. Что касается тех террористов, которые были задержаны, основная масса это местные жители. Это местные одесситы, которые, я не спорю, которые за деньги, за плату осуществляли подрыв. Какая цель этих террористических актов? Раскачать ситуацию, всколыхнуть, поднять местное население якобы на поддержку создания так называемого великого российского мира. Вот. Но я уверен о том, что и работая по таким делам, я уверен о том, что одесситы, кроме ненависти к этим людям, ничего не испытывают. И никто ничего понимать здесь не собирается. Поэтому я благодарен и своим коллегам из милиции, которые с нами плечо к плечу работают ежесуточно в этом направлении по противодействию терроризму и борьбе с провокаторами такого толка. И благодарен гражданам, которые постоянно, регулярно на нашу горячую линию предоставляют информацию. Эта горячая линия реально работает. Я осуществляю прием граждан ежедневно, в любое время, удобное для человека, который со мной хочет общаться, включая субботу и воскресенье. Потому что режим работы Одесского управления СБУ круглосуточный, и мы уже более 8 месяцев не отдыхаем, не ходим в отпуска, так называемом в таком вот усиленном режиме.